От Луки 9 глава, 51 стих. В этом же стихе место Писания три темы. Первую тему мы закончили. Вторая тема, которую мы там возьмем сегодня, время. Давайте прочтем 51 стих. Когда же приближались дни взятия его от мира, он восхотел идти в Иерусалим. Я сказал, что мы здесь видим три вещи. Первое, то, что мы видим здесь, это то, что у Иисуса на его жизнь была конкретная цель. И он знал об этой цели. Было Божье намерение, которое не было скрыто от него, не было секрет для него. Это было Божье предназначение, что он должен выполнить за его жизнь. И он это знал, и он восхотел этого, и он преследовал и достигал этого. И мы говорим, что в этом месте Писания мы видим три вещи. Первое, цель. Второе, мы видим время. Третье, мы видим достижение, стремление к достижению Божьей цели. Кто мне скажет, где тут цели в этом месте Писания? Взятие его от мира. Это цель. Взятие его от мира, это была его цель. Для чего он пришел. Это была совершение его миссии. Это была его миссия в этом мире. Чтобы он пожертвован, был умышлен за грехи мира. Где мы видим здесь время? Когда же приближались дни. Где мы видим здесь осуществление, стремление к осуществлению. Восхотел идти в Иерусалим. Аминь. Время. Видите, написано, что когда же приблизились дни его, когда же приблизились дни. Когда? Это указывает нам время. Братья и сестры, каждого человека Бог уже послал в мир определенной целью. Значит, Бог уже послал любого человека, каждого человека в мир с целью осуществлять уже установленной Божьей задачей, установленной предназначение Бога. То есть Бог уже установил какое-то предназначение, только после этого Он создал тебя или меня, чтобы прийти в этот мир и исполнить ту цель, то предназначение, которое Бог уже до моего рождения или зачатия установил. У Бога проблема, у Бога задача. Я ищу, кто его решит. Кто пойдет за нас? Кого мне послать? У меня есть работа. У меня есть спасение, которое нужно осуществлять. У меня есть труд, который нужно выполнить. Кто пойдет? С этой целью Бог создает человека. И я сказал, что цель у каждого человека и потенциал, который Бог вложивает в каждом человеке, может быть многогранный. Поэтому один человек может успеть за свою жизнь осуществлять разные много заданий. Вы знаете, слишком много людей, которые Бог дал какое-то предназначение в этом мире, успевают умереть в утробе. Многие из них умирают в природе. Многие из них умирают, не дожившие до их задания. Поэтому Бог дает другим людям это осуществлять. Так что у каждого из нас может быть больше, чем одного призвания, чем одного потенциала есть. Осуществлять много, чем одной цели в жизни, чем одной задачи в жизни. Аминь. Время. Точно таким же образом, как Бог всегда имеет задание какое-то, которое Он устанавливает, прежде чем ради этого задания посылает человека, точно так, на всякое задание, на всякой цель жизни, на всякого намерения Божие, Бог все его события, все его намерения, все его предназначения располагает, раскладывает все на время, по времени. По временным строкам Бог определяет и разлагает все жизненные события. Бог уже определил, потому что Он все знает. Он знает конец и от начала. И благодаря этому ему не тяжело спланировать. И когда время приходит, Он дает рождение определенному человеку. Именно в это время, нужное время. То место, которое мы читали от Луки, вы видели, написано, когда же приближались дни взятия его, когда он восхотел идти в Иерусалим. Именно тогда, когда приближались дни, он не мог идти раньше. Он не мог идти и сделать это, когда ему нравилось, или когда он сам хотел этого делать. Бог уже установил дни. Бог уже установил дни его распятия.
Бог уже знал это у Бога. Это уже все было расписано у Бога. Когда уже приблизились мы, тогда Дух Святой его двигал, и он шел в этом направлении исполнения своей воли. Это то же самое с нами. Есть то, что мы должны делать. Иисус Христос был рожден в нужное время, потому что в Галатам 4:4 говорит нам, но когда пришла полнота времени, все Божье дело, все Божьи действия разложены в временных сроках. Допустим, тебя зовут Валя. Ты не могла родиться 100 лет тому назад, потому что Бог знал, что именно в 90-х годах рухнет железный занавес. Бог это знал, что именно сейчас свобода придет на Украину. И для того, чтобы кто-то ввел поклонение в это время, ввел людей в Божьем присутствии, нужно будет человек. И поэтому он задержал твоего рождения от 100 лет назад к этому времени. Ты должна была родиться именно сейчас, чтобы участвовать в этом. И других тоже вещей. Ты у него была цель. И каждый из нас тоже самое. Бог знал, и Бог все делает по временам и срокам. Поэтому, когда здесь написано в Иисусе, что именно когда пришла полнота времени, Бог делает все, распределил, располагал все по времени и сроки. Это было время, Божье время, когда Авраам был призван. Это было Божье время, когда Израиль попал в Египет. И Бог тоже знал, он уже тоже определил это. И было предсказано еще Аврааму, что его потомки попадут в Египет. И что они побудут там 400 лет. So, yes, это все уже было распределено. И что через 400 лет они вернутся в землю. И когда в 400 лет исполнилось, они ушли. Бог ради этой цели родил Моисея, чтобы он вывел их тут же. Когда Бог отправил их и отдал их в рабство в Вавилон, он сказал, что они будут там 70 лет. Они думали, что они уже будут там всю жизнь. Навуходоносор думал, что они уже его рабы навечно. Но вдруг Бог поднимает пророка под именем Даниила. И Даниил сталкивается в Божье время, именно 70 год, сталкивается с откровением, которое было написано. 9 главе Даниила написано. И тут же он получает побуждение от духа, что это же уже 70 лет. Бог же так и предсказал, что 70 лет мы будем в этом рабстве. Значит, надо что-то делать. И он тут же начал молиться, что Бог, это уже твое время. И в этот же 70 год были вывезены из этого рабства. То есть Бог уже все это распределил в временных сроках. Поэтому и говорится здесь, что когда пришла полнота времени, Бог послал Сына Своего. И Иисус Христос был рожден именно во время, когда уже пришло полнота времени. Поэтому, когда кто-то говорит, почему дьявол гуляет, почему Бог не убивает дьявола, почему Бог не убирает и не уничтожает его? Потому что Бог не может прервать историю, не может прервать временный порядок. У него уже есть определенное время назначено. И дьявол это знает, и Бог это знает. И поэтому, когда Иисус пришел выгнать бесов от одержимого, который из горы Гадарейской, они сказали, что Иисус, почему ты пришел мучить нас преждевременно? Мы это знаем, что наше время еще не пришло. Даже Иисус не имел права нарушать Божьи временные сроки. Они знают, что их время придет, когда они будут уничтожены и убраны вообще из мира. Но это же время, само свое время. И твоя жизнь, и моя жизнь точно таким же образом поэтапно распределено Богом по времени. Если даже ты призван быть кем-то, евангелистом, проповедником, пастором, ты не станешь этим человеком сразу. Хотя Бог может тебе дать это откровение, но Бог распределит все будет свое время. Допустим, если мы возьмем жизнь Иисуса, он уже хотел идти на исполнение своей миссии. Но до того у него были порядок во времени. У него были стадии. Разные временные стадии в его служении. Первое время, временная стадия, которую мы видим в жизни Иисуса, это было какой? Детский возраст служения. Давайте я вам дам конкретно, где это находится. Евангелие от Луки 2 глава.
Это младенческий возраст. 40 стих говорит: младенец же возрастал и укреплялся духом, исполняясь премудрости, и благодать Божья была на нем. То есть в каждом служении, в каждой жизни, это не обязательно возраст, что ему 10 лет или 3 года или что. Это просто духовное время. Допустим, может быть, кто-то из вас был призван, когда ему было 50 лет. Но до исполнения своего призвания есть эта стадия, которую ему надо прийти. Хотя ему 50 лет, он пришел к Богу, но есть такое стадия младенческого времени, возрастное духовное время. То есть, когда мы должны пройти. Наше задание в то время, когда мы должны возрастать. Это время, когда мы должны кормить молоком. Чем мы должны делать в такое время? Мы должны кормить молоком, мы должны кушать, кормиться молоком, кушать, питаться и возрастать. Ваша задача в это время. Это также есть время, когда мы должны укрепляться в духовном человеке. Почему именно укрепляться духом? Потому что до того, как мы пришли к Богу, мы все развивались, укреплялись душевно или физически, но только не духом. Поэтому, когда мы приходим к Богу, прежде всего, Бог хочет заниматься с нами, чтобы мы осознали, что мы духовная личность, и чтобы мы начали укреплять своего духовного человека. Потому что только все наши призвания нам придется осуществлять и выполнять не умом, не крепостью физической, не человеческой мудростью, придется выполнять именно силой духа, духовного человека. Поэтому это есть стадия, когда нам нужно укрепляться, возрастать, укрепляться духом. Давайте 52 стих также посмотрим. 52 стих 2 главы. Иисус же преуспевал в премудрости и возрасте, и в любви у Бога и у людей. То есть Иисус осуществлял эту стадию его жизни. Это очень последний стих этого 2 главы. Он действительно возрастал, он преуспевал в росте. Он максимально реализовал свой потенциал в этот временной промежуток. Вторая стадия, которую мы видим в жизни Иисуса Христа или в служении Иисуса Христа, стадия, когда он был юношеский возраст, юношеское время, временное развитие, юношеское. Чем Иисус занимался в это время? И чем нам с вами надо заниматься в это время? Это есть время, когда нам нужно показать верность в чужом деле. То, что требуется от нас в это время. Это время, когда мы должны показать верность в чужом деле, во-первых. Во-вторых, есть время, когда Бог ждет от тебя и требует от тебя не просто верность в чужом деле, но Бог требует от тебя тоже в это время послушание и покорение старшему. Каждый из нас должен научиться покориться другому человеку. Каждый из нас должен научиться обязательно быть подчиненным. Есть некоторые, которые не любят это дело. Мы не любим подчиняться другому. Мы хотим быть всегда главные. Но Бог иногда будет устраивать так, что Он поставит вас даже ниже и под руководством человека, который велуче его, который хуже вас, и скажет: слушайся. Пока ты не послушаешься, ты не станешь кем ты предназначен стать. Потому что ты должен научиться это искусство. Давайте посмотрим это в жизни Иисуса, где это было, где написано. Евангелие от Марка, 6 глава, 3 стих. Евангелие от Марка, 6 глава, 3 стих. Когда Иисус появился в своем родном городе, потому что люди его знали именно в этом возрасте, временной возраст его служения, юношеский возраст. Давайте послушаем, что они говорили о нем. Начнем с 2 стиха, 6 глава, 2-3 стихи. Когда наступила суббота, он начал учить в синагоге, и многие слушавшие с изумлением говорили: откуда у него это? Что за премудрость дана ему? И как такие чудеса совершаются руками его? Не плотник ли он? Не плотник ли он? Сын Марии, брат Якова, Иоси, Иуды и Симона. Не здесь ли между нами его сестры? И соблазнались о нем. То есть третий, то, что мы должны делать в это время, хочу уточнить то, что мы уже говорили. Они заметили, что он был не просто сын плотника, но они сами видели это и признали, что он сам даже не просто был сыном плотника, но он сам плотник.
Заметите, написано, что ни плотник, ни он. То есть не просто сын плотника, но он работал с отцом. Он имел профессию. Он сам был плотником, он работал. Это значит, он слушался отцу Иосифу, отчим. Это значит, что он образовался, он учился, он приобрел навыки у кого-то. Он был послушным, он покорился, и он был верным в чужом деле. То есть это есть стадия, когда ты знаешь, что, может быть, ты призван, но пока что ты вынужден работать по профессии. Ты знаешь, что ты должен быть проповедником, но пока ты работаешь врачом. Ты знаешь, что ты призван быть апостолом, но пока что ты работаешь уборщицей. Ты призван быть кем-то другой, но ты пока что делаешь это самое. Это есть юношеская возраст. Может быть, ты призван быть учителем, а пока вообще. Но Бог очень мало использует бездельных людей. Потому что ты должен чем-то заниматься. Во всех этих стадиях Иисус чем-то занимается. Потому что когда он был младенцем, он укреплялся. Он учился. Помните, когда он был в храме, он учился там. Он задавал вопросы и отвечал на них. Иисус, это вторая стадия, которую мы видим. Третья стадия, временная стадия, которая у вас тоже будет. Я сейчас учу вас, но я хочу, чтобы вы думали, пока я учу вас. Чтобы вы думали, на какой стадии я нахожусь. На какой стадии я нахожусь. На какой стадии я нахожусь. Первом, может быть. Втором, может быть. Первое, это когда ты просто укрепляешься, пока занимаешься собой. Вторая стадия, это когда ты уже что-то делаешь. Но ты абсолютно уверен, что это еще не твое призвание полностью. Но ты должен быть верен там. Я думаю, что многие из нас, которые здесь, они находятся именно в этом втором стадии. Когда они знают, что они призваны к чему-то, но пока они показывают и доказывают свою верность малым. Поэтому, когда мы говорим, что разделитесь домашние группы, вы должны возрастать, вы должны стремиться иметь какое-то... Некоторые люди отмахиваются от работы, отмахиваются от служения. Ага, сиди там. Сиди, пока твоя смерть не придет. А потом придешь перед Богом на отсчет. Бога, чем ты занимался? Господь отмахивался. Отмахивался от работы. Говорю, хорошо, злой и неверный раб, иди в тьму внешнюю. Я не верю, что есть промежутка. Есть рай и ад. Тьму внешнюю и озеро огненное то же самое место. Потому что то царит во время во тьме, это князь тьмы, это дьявол, князь света, Иисус. То же самое, озеро огненное. Аминь. Поэтому, братья и сестры, это есть стадия в твоей жизни. Если кто-то предлагает тебе возьми служение, служи, а ты отмахиваешься, это есть стадия. Ты должен сдать экзамен все равно. Потому что мы все сдаем экзамены по-разному. Кто-то из нас должен сдавать эти экзамены даже не в церкви, а в миру где-то. Иисус сдал этот экзамен в миру. Плотником был. Многие из вас еще в церкви, ладно, можно быть верным. Но на работе, как это быть верным, когда это мир? Иисус говорит, что во всем, что вы делаете, делайте как для Господа. Во всем, не только в церкви, но во всем. Третья стадия, которую мы видим в жизни Иисуса Христа, временная стадия, это стадия расцвета, начало расцвета его служения. Когда он уже приступил к этому служению полным ходом, и мы можем это видеть уже в жизни Иисуса. Чем мы должны заниматься в такой третьей стадии нашей жизни? И что это за стадия в нашей жизни? Это интересная стадия, это самая интересная. В основном бывает самая длинная стадия тоже в нашей жизни. Самая длинная и самая интересная. Евангелие от Иоанна, 11 глава, 7 по 10 стихи. Иисус был в разгаре своего служения, расцвете своего служения. И тут пришел кто-то к нему и говорит, начальник и учитель, не иди туда. Потому что тебе ждут, чтобы тебя побить камнями. Давайте посмотрим, что он скажет. Он понимал времена и сроки. Иисус понимал времена и сроки. И, братья и сестры, если Бог показывает нам в Библии, что Иисус понимал времена и сроки, это о чем-то нам подсказывает. Это подсказывает нам, что мы также обязаны знать и понимать свое время и свои времена и сроки. Мы должны знать свои времена и сроки, где мы находимся в служении. 11 глава 7 по 10 стихи. После этого сказали ученикам, пойдем опять в Иудею. Ученики сказали ему, Рави, давно ли иудеи искали побить тебя камнями? И ты опять идешь туда? Иисус отвечал, не 12 ли часов в дне?
то ходит днем, тот не спотыкается, потому что видит свет мира этого. А кто ходит ночью, спотыкается, потому что нет света с ним. Тут Иисус говорит о том, что ничего страшного. Это есть днем моего служения. Это есть разгар, это есть рассвет, это есть день, это есть днем моего служения. Это третья стадия, когда ты уже знаешь, что ты уже приступил к этому служению. Но это еще не совершенная стадия. Совершающая стадия, извините. Это еще не совершающая стадия, но это уже начало этого служения. И это уже разгар этого служения. Это третья стадия. Иисус спокойно гуляет, спокойно ходит, спокойно служит, не боится врага. Слушай, когда ты будешь знать твое время и сроки, тогда ты будешь жить в мире, вере и уверенности, что тебя никто не убьет, тебя не надо бояться врага, тебя не надо переживать, тебя не надо иметь бессонные ночи, тебя не надо будет переживать за то, что у тебя что-то будет, у тебя чего-то не будет, ты умрешь от голода, у тебя не будет что кушать, враг убьет тебя, или у тебя что-то не получится, и так далее. Не переживай, ты в разгаре, ты в рассвете, ты в полнейшей воле Божьей. Это не есть время для переживания, это время для дела. Я могу вам показать. Это место писания. Давайте еще откроем 9 главу Евангелия от Иоанна. Это именно подобное время Иисус ответил еще другим людям. Со 2 стиха по 4 стих. Евангелия от Иоанна, 9 глава, со 2 по 4 стихи. Ученики его спросили у него: Рави, кто согрешил, он или родители его, что родился слепым? Иисус отвечал: не согрешил ни он, ни родители его, но это для того, чтобы на нем явилась дела Божья. 4 стих. Не должно делать пославшего меня пока день. Слушай, ты должен познать день твоего служения. Я должен познать день моего служения и призвания. День. Я должен познать, когда день, где день моего служения и моего призвания. И чем тебе надо заниматься в день? Иисус говорит: не должно делать дела пославшего меня. Это есть время максимальной концентрации. Напишите: день служения, время рассвета, это есть время рассвета своего служения. Многие люди в это время они гуляют. Они еще могут себе позволить чем-то заниматься. Они могут себе позволить еще какие-то пустыми делами заниматься. Но время это не постоянное. Время это не всегда. День не бывает навсегда. Время не бывает статичным. Время не бывает без движения. Время двигается. Об этом Иисус говорит им, что пока день я должен трудиться. Я должен делать дела, которые прославляют меня Господь. Потому что Он понимает движение времени. Иисус понимает движение времени. И я должен понимать это. То время проходит. И мое время может пройти. И напишите это себе. Если не осторожно быть, твое время может пройти. Это факт. Горький факт. Ты будешь жить, но ни у кого же нет нужда в тебе. Ты прогулял. Ты просидел, проспал это время. Ты не должен прогулять твое время во имя Иисуса. Поэтому Иисус именно об этом и говорит. Пока день я должен заниматься делом пославшего. Приходит ночь, видите. Смена времени, разные сезоны. Смена времени называется сезоны. Сезоны. То есть эти времена, сроки, которые я говорю, можно было сказать сезоны. 4 сезона жизни Иисуса. Точно таким же образом, как у нас 4 сезона на природе, точно таким же образом сезон в жизни есть. У нас есть лето, осень, зима и весна. Вот 4 сезона, таким же образом тут 4. Иисус это знает. Он говорит, что придет ночь. А кто из вас знает такую ночь? Все. Поздно. Пенсия, короче. Эта пенсия может быть либо здесь, либо там. Когда никто уже не может ничего делать. Гуляй, дорогой, гуляй. Гуляй, душа моя. Что нам надо делать в такое время рассвета? Нужно быть максимальным занятым. Максимально занятым, загруженным, максимально. Это есть время, когда ты должен подготовить учеников. Это есть время, когда ты должен приобрести все то, что ты можешь.
И все то, что ты уже приобрел, все то, что ты знаешь, это есть время максимально практиковать, максимально высвобождать, максимально превратить твою теорию в практику. Это есть время, когда ты должен ставить свои приоритеты на месте. Помните Евангелие от Иоанна 4 главы? Когда к нему Иисусу пришли, сказали, что, ты еще не пошел кушать, обедать. Он говорит, что моя еда пославшего меня. So есть, он знал приоритеты. Он поставил приоритет исполнения воли Божьей, воли пославшего его над плоских уже приоритетов, над едой, над физической или душевной потребностью. Это есть время, когда мы должны минимально угождать плоти, и минимально угождать мира, и максимально концентрировать усилия на своей это самое. Поэтому, если тебе надо выйти замуж, надо знать, что, допустим, если ты в служении, если ты уже знал свое служение до выхода замуж, это поэтому тебе нужно заниматься максимально исполнением твоего служения до выхода замуж. Если ты уже в браке, поэтому нужно максимально планировать свое время, когда вы будете рожать одного ребенка, второго, когда вы закончите, и когда вы уже с женой, или когда ты уже будешь свободен, чтобы высвободить себя на продолжение исполнения твоего служения. И некоторые из вас, вы думаете, и вы молитесь, чтобы Бог еще вам дал муж, а Бог уже давно освободил вас от мужей, чтобы вы могли исполнить то, для чего Бог предназначил вас. Если ты, допустим, живешь в такое время сейчас, максимально реализируй это время. Напишите это себе. Есть некоторые, которые Господь уже освободил от бремени ответственности, ноши лишней, для того, чтобы мы могли осуществлять основное свое призвание. Основное свое призвание. Чтобы реализовать. Так что не жалей ни о чем. Знай, что это время твоего рассвета. Время твоего рассвета. Четвертая стадия жизни Иисуса, которую мы заметили и мы видим здесь, это стадия совершения миссии, или, как мы назвали его, цели. Это время осуществления предназначения, осуществления Божьего намерения на свою жизнь. Это когда ты уже подходишь к главному кульминации твоего призвания. То это за время. Это время, когда ты уже должен готовиться передать твой опыт, твое поручение другому поколению. Это не столько времени от твоего осуществления, как времени уже подготовки, поставить точки над «и». Когда ты уже должен сказать, как Павел сказал, что я веру сохранил, течение совершил, и теперь готовится обневенять. Он был уверен об этом, потому что он веру сохранил, и он на самом деле течение совершил. Он был уверен, он знал, и он говорит, что теперь я могу решать. Я теперь удваиваюсь, я не знаю, идти к нему или остаться с вами. Но мне уже готовится venir. Я сделал хорошую работу. Как хотелось бы такое сказать, Боже мой. Как хотелось бы такое сказать. Как вы думаете? Я думаю, это было бы здорово. Потрясающее свидетельство, правда? У Иисуса было это время в его жизни. Он знал свой час. Евангелие от Иоанна 13 глава. Первый 3-4 стихи. Пред праздником Пасхи Иисус, зная, давайте скажем слово «зная», люди, патриархи и Божьи мужи в то время всегда знали свое время. Они всегда знали, когда им надо умереть. Они знали и звали своих детей, предков, и потомков молили, внуков молили за них и так далее. Они знали, когда они совершали свое течение. Иисус тоже не был исключение. Иисус был отличным примером для нас, совершенным примером, которым нужно было следовать. И мы можем следовать за ним. И то, что он делает, мы обязаны делать. То, что он знал, нам нужно знать. То, что ему было открыто, к этому нам нужно стремиться. То, что случилось с нами, это будет правило для нас. Все то, что было с ним, это правило для нас. Его опыт – это наш стандарт. Его переживание – это наше стремление. При праздником Пасхи Иисус, зная, что пришел час его перейти от мира этого к Отцу. Видите? Совершение. Перейти от мира этого к Отцу. Явил делом. Обратите внимание.
Я видел делом, что возлюбил своих, живущих в мире, до конца возлюбил их. Это время, когда ты уже в другом поколении передаешь дело. Он явил делом, что он возлюбил их. Это уже другая генерация. Третий стих. Иисус, зная, что Отец все передал в руки Его, и что Он от Бога исчез, и к Богу отходит. Он совершил свое экзамен. Он уже готовился. И что Он делал? Встал с вечери, снял с себя верхние одежды и, взяв полотенце, и начал отмывать им ноги и так далее. То есть, просто дать им и говорить, что то, что я делал, продолжайте мое дело. Все. В основном это есть время, когда мы должны передать дело другим. И после этого, что следует, то есть это время, когда мы готовим другое поколение в основном, когда мы все свои опыты, все свои знания передаем другим людям. И потом, что мы делаем? Давайте вернемся, откуда мы начали. Евангелие от Луки, 9 главу, 51 стих. Когда же приблизились дни святия Его от мира, Он возвратился в Иерусалим. Это уже следующая стадия, в которой мы войдем. То есть следование, стремление или осуществление твоего призвания. Но до этого я еще делать умозаключение. Того то, что время, то, что мы прошли. Знаете, что у Бога нету случайности. Все у Него уже раскладено на время. Временные сроки. Иногда многие люди могут пропустить свое время. Или многие люди могут побежать впереди свое время. Кто знает человека, который побежал впереди свое время в Библии? Скажите, какой? Моисей, молодец. Это очень просто. Моисей был призван, да, вывести Израиля из Египта. Исход 2 главы, вы помните. И вместо того, чтобы он это сделал, Божье время. Он понял свое призвание, но он побежал вперед. Еще не было время опасности опереди Божье время. Напишите себе. Первая опасность, когда мы идем впереди Божье время, ошибки неизбежны. Или ошибка неизбежна. Если вы идете, если мы пойдем Божье или впереди Божьего времени, ошибка неизбежна. Это ошибка в случае Моисея, которая привела его к греху. И он стал убийцем. Он убил человека. Важный урок, который мы должны усваивать здесь, это то, что доктор Майро сказал, очень хорошо, что очень часто Бог не позволяет нашим ошибкам и грехам мешать нашему призванию, если у нас есть покаяние. То если человек даже согрешил или сделал что-то плохое, если ты покаешься, если ты имеешь сердце покаяния, он верен и праведен простить нас, наши грехи и беззаконие. Как будто ничего не было. Он простит. Но первая ошибка, потому что он хотел опередить Божье время, он совершил ошибки. И эта ошибка убийства человека, хотя Бог ему это простил и вернул его призвание, но это привело к другому последствию, которое тоже может быть у нас. Я думал, что если бы он не убил этого человека, может быть, ему не надо было бы ждать еще 40 лет пустыни. Но потому что он опередил Божье время, это потянуло, это его задержало. То есть очень часто с нами так бывает. Одна женщина мне рассказывала, Бекки, она была здесь, учила в библейской школе. Она говорит, когда мне было 15 лет, я покаялась. И я знала, что Бог меня призывает, быть проповедником. Но юношеская похоть повела меня. Она говорит, 15 лет покаялась, но когда мне было 17 лет или 18 лет, она пошла в мир, отпала, блуд пошла. И жила 15 лет еще в миру. И когда ее жизнь не складывалась никак, после всякие слезы и разбитые сердца, она вынуждена вернуться к Божьему призванию. И она говорит, теперь она была миссионером здесь. Оставила мужа, оставила детей, ей ничего уже не нужно. Она должна вернуться к призванию. Она из-за мужа, из-за мужчины убежала от Бога. Теперь, когда ничего не складывается, она уже оставила, ни мужа не нужно, ни муж, ни мужчина, ничего. Она уже не хотела уже выйти. Она говорит, нет, я должна успеть. Я должна делать то, что я должна делать. И теперь загоняет свое видение. Бог прощает. Она говорит, что самое большое ее печаль в жизни, потому что она потеряла столько 15 лет. Она говорит, я представляю, что я могла бы уже достичь за это 15 лет. Часто с людьми так бывает.
Катрин Кулман то же самое. Она тоже потеряла 10 лет. Видите? Так что это бывает ошибка. Но есть другая ошибка. То, что вы должны знать по времени. Есть некоторые люди, которые слишком поздно приступают к своим призваниям. Позже время. Но я думаю, что это лучше, чем опередить Божье время. Но если поздно, проблема может быть в том, что ты можешь не успеть вообще это осуществить. Твое время на земле могло исполниться, прежде чем ты вообще успеешь делать то, что Бог тебе сказал делать. Поэтому непонятно, какое лучше. Лучше вовремя. Действительно, лучше вовремя. Давайте я вам это покажу. Екклесиаст, 3 глава. Екклесиаст, 3 глава. 1 стих. Тут написано такие слова. Всему свое время. Всему намерению, всем намерениям есть свое время. Всем Божьим предназначением твое время. Потрясающее откровение. И время всякой вещи под небом. Твое видение, твое призвание, твоя сила, это есть вещь. И время всякой вещи под небом. Всему свое время. На английском так написано, что для всякой силы есть свое время. Для всякой силы есть свое время. Так что для твоей конкретной цели есть время для осуществления этой цели. Так что нужно двигаться с Богом. Войти в свое время и свое время осуществлять свое призвание. Не надо опередить. И я вам скажу, если вы с Богом двигаетесь, если вы ищете Царство Божие и правды Его, вы с Богом живете, Бог знает, как без усилия просто поместить вас в свое время, в вашем призвании. Без усилия, как попасть в свое время, точку, как попасть в точку. Во-первых, знать, какой период времени ты находишься. Время младенческое или юношеское, или время рассвета, или время осуществления. Просто знать. Потому что каждый временный срок и сезон имеет широкий диапазон. Ты должен знать приблизительно, какой из них ты находишься, правда? И когда ты знаешь это приблизительно, осуществляй определенные задания, которые требуются в этом именно отрезке времени. Будь уверен, что ты этим занимаешься. А есть некоторые задания, которые определенные сезоны, которые тебе нужно заниматься всю жизнь. Первый сезон младенчества, время укрепляться духом. Но это нужно будет делать всю жизнь. Это время, когда нужно учиться, но это нужно делать все время тоже. Есть некоторые из этих вещей, которые нужно делать время. Но ты должен, по крайней мере, знать. И когда ты знаешь, исследуешь потребности этого времени твоего, исполняешь потребности твоего времени, тогда автоматически ты даже можешь не замечать, потому что ты ищешь лицо Бога, ты ищешь Царство Божие и правду Его, ты будешь перемещаться автоматически. То есть не нужно будет прилагать усилия, Бог будет тебя вести своим духом. Если ты уже начинаешь прилагать усилия, что-то уже не то, это значит, ты уходишь в плоть. Это значит, ты сам начинаешь вести себя. Бог должен. Очень многие из нас, потому что мы начинаем прилагать свое усилие, мы уходим из Божьей цели. Конечно, всякие перемены, часто, когда Бог хочет вести вас в Его время, в Его силе, это не будет понятно вашему уму. И вы будете сражаться с этим. Но нужно тогда уметь молиться. Господь, пускай будет Твоя воля. Пускай осуществляется Твоя воля. Когда Бог хотел меня перевести из Минска сюда, мы постились, мы молились, только чтобы это не случилось. Вся церковь, потому что я только что начинал церковь в это время, я только что начинаю церковь. Это была начальная стадия церкви. Вся церковь постили, мы молились всю ночь, только не это. Но что тогда будет церковь? Чтобы убрать пастора, собрать от нас пастора, что тогда будет? Вот точно как мы тут молились, когда меня угрозили, что уехать. Но когда уже было все плохо, Бог мне говорит сам. Я делал ночные молитвы 2 раза в неделю сам. Кроме общей ночной молитвы. 3 раза в неделю молился всю ночь. Чтобы Бог решил этот вопрос. И Бог не решает его. И в конце, вместо чтобы он решил, он мне сказал, готовься уехать. Но я всегда ему говорил, Господь, да будет Твоя воля. Я готов делать любую вещь. И это важно, чтобы вы всегда были готовы. Чтобы вы всегда имели такое расположение времени. Аминь, сердце. Я готов, Господь, что ты хочешь, что ты сделаешь, готов сделать. И когда я уже ему сказал, что все, что ты хочешь, и я не знал, куда мне ехать. Я говорю, хорошо, я готов, я соберусь, и я собрался уехать в Африку.
В это время мне звонят из Киева, говорят, какая-то нужда есть, проблема. Какая проблема? Нужно переводить для одного брата, который ищет журналиста, и он хочет инвестировать в телевидение. Единственного журналиста, который мы знаем, чтобы был верующим, это ты. Надо прийти, помочь ему и переговорить. Бог говорит, паковать, я уже паковал. Но вместо того, чтобы меня отправить, чтобы меня ехать в Африку, как я думал, но ему было важно это готовность паковать. Он открыл свою дверь. Без моего усилия, без моего контакта, я знал, что мне надо ехать туда. Я поехал в Киев. И через год, как я приехал в Киев, мы начали церковь. Я приехал в Киев, только с полгода он уже начал мне открывать. Говорит, что нужно будет это делать. Лучше медленнее. Я тормозал, я задавал вопросы. 3 месяца он мне говорит постоянно, что нужно это делать. Я говорю, нет, еще одно подтверждение, еще одно подтверждение, еще одно подтверждение. Пока он мне не открыл все планы этой церкви. Он сначала мне говорит, начни церковь. Я говорю, я не хочу, Господь, потому что я уже 2 начинать, мне говорит, отдай кому-то. Я уже устал. Я лучше буду только путешествовать. Я говорю, Господь, дай мне еще. Я не знал, зачем мне это начинать? Он говорит, что я уже некоторых людей призвал. И время для новой вещи в Европе. Что ты хочешь делать, Господь? И Бог начал мне говорить одну ночь. То в Европе сейчас наступило такое время, когда я хочу показать миру, что возможно поднять мегацеркви. Мегацеркви значит тысячные церкви в Европе. Потому что Европа это как пустыня духовная в этом направлении. И есть некоторые люди, которые я уже призвал, и они уже ответили мне. Я буду поднимать тысячные церкви. И не только в Восточной Европе, но по всей Европе, и включая эту часть мира. Я, чтобы ты был один из тех, которые я выбрал, чтобы это делать. Будешь ли ты слушать меня? Я говорю, хорошо. Но я все равно не начинал. Я говорю, все равно. Я еще жду. Все равно не хочу это делать. А потом он мне говорит, слушай, я хочу, чтобы ты начинал эту церковь. Это была программа минимум. Я так это понимал. Программа максимум. Чтобы поднимать сильных лидеров именно из числа бывших советских граждан, которые должны заменить и исполнять предназначение, которое дьявол хотел извратить. Я имел план использовать советских людей, чтобы принести благую весть арабские страны Ближнего Востока и Китай, и по всему миру. Но дьявол хотел это совратить, и он советских людей использовал, чтобы отстрелять ракеты, оружие в этих странах через коммунистов. Но теперь их время прошло, и вместо ракеты и оружия, уничтожения, я хочу, чтобы ты поднимал этих людей, и чтобы они были оружиями благой вести в арабских странах и Китае. Значит, вместо ракеты, они должны сейчас понести Евангелие, жизнь. Вместо смерти, должны подарить жизнь. Вместо физической армии, должны послать духовной армии, которая будет участвовать в сборе урожая последнего времени. И вот оттуда я знаю, что эта церковь будет участвовать в сборе последнего урожая до пришествия Иисуса Христа. Я это четко знал. Именно поэтому с первого дня, когда церковь еще не была, я уже знал, что это будет миссионерская церковь. Кто был с самого начала? Я же говорил об этом постоянно, что миссионерская церковь, потому что я знал, что Бог сказал. Когда у нас еще было 7 человек, еще не было церковь слова веры, я уже говорил, что у нас будет 1000 церковь. Потому что я знал, он говорит, что будет мега церковь, то будет многотысячная церковь. Я уже это вещи просто знал. Благодаря тому, что я ждал, и искал, и просил по его воле. Уточнил. А потом в 95 году, через 2 года, когда наша церковь начала, Бог мне сказал, это уже не для нашей церкви, это уже мое призвание. Дальше. И я это все написал. Но только доктор Мороз приехал, я понял, как это будет. Я это написал, я это не говорил людям. Это говорит только одному человеку, моему другу еще другому, который бородатый, Джон, который большой. Да, я ему только тогда написал сразу. Да, ночью Бог меня разбудил и говорил, ты знаешь, что я тебя понял здесь для 2 вещи. Чтобы ты был показателем, как шоукейс, выставка, как моя выставка. Я тебе понял, чтобы быть образцом. Образцом для всего мира. Он говорит, много таких людей, как ты, которые способны, и больше тебе способны
no которые находятся в таких условиях, как ты вирус, в странах африканских, азиатских, латинских, третьего мира, как бы, стран третьего мира, но которые никак не могут подниматься, чтобы идти сюда, осуществлять миссионерские призвания, которые Бог дает им. Потому что они видят нищету, они видят, что мы не можем, мы не способны и так далее. Поэтому я тебя поднимаю для них, чтобы быть образцом, чтобы они видели, что даже человек такого происхождения с Африки может даже в Европе стать и построить огромную церковь. Это образец. И второй, я хочу, чтобы ты был лестницей для них. Как лестница. Чтобы ты был как лестница, по которой люди будут подниматься. Я хочу, чтобы ты был лестницей, и чтобы эти люди, ты помогал многим людям найти свое призвание и осуществлять их. Трамплин. То, что видел Яков. То, что Яков видел. Чтобы помочь просто людям подниматься в жизни. И для этого Бог сразу показал, что нужно для этого. Для этого тебе нужно будет создавать фонд. Миссионерский фонд. И для этого я тебя подведу к тем людям в мире. И в тех странах, в Америке, где есть деньги, но где люди не способны выполнять это самое, не подготовлены. Трудная ситуация, но у них есть деньги. Я подведу тебя туда. Люди по всему миру будут собирать деньги в этот фонд. И с помощью этих денег ты поможешь людей получить визу, подниматься в служение, обучать их и открывать им возможности идти и ехать туда, в страну, где им нужно быть миссионером и так далее. Это я первый раз отказываю от этого в церкви, наверное. Это третий уровень моего служения, который я даже еще не начал. Не еще на первом, втором. Нашего призвания, нашего видения. Но я просто говорю важности времени. Бог раскладывал все временные строка. Следующее. Вернемся, пожалуйста, в Евангелие от Луки. 9 глава, 51 стих. Наше любимое местописание. До сегодняшнего дня. Завтра будет новое. Завтра будет совсем новое откровение. 9 глава, 51 стих. Когда же приближались дни взятия его, он восхотел идти в Иерусалим. Мы видели предназначение и цели, Божье намерение. Мы видели Божье время. Мы тоже это уже разобрали. Нет, давайте я вам еще кое-что показал во времени. Откройте со мной Аввакум. 2 главу. Аввакум, 2 глава. 1 по 3 стихи. На стражу мою стал я, и стоя на башне, наблюдать, чтобы узнать, что скажет он во мне, и чтобы мне отвечать по жалобе моей. И отвечал мне Господь и сказал: запиши видение и начертай ясно на скрижалах, чтобы считающий легко мог прочитать. Ибо видение относится еще к определенному времени. У Бога есть определенное время для каждого видения. Обратите внимание, какое время он сказал? Определенное. То есть, это обозначает, что уже это время Бог определил. Есть время определяется для видения. Сколько времени вырезается для этого видения. Бог определил. Мне было 19 лет. Я был в Беларуси, в Минске. И когда Бог мне показал, чем я буду заниматься, кем я буду, я испугался. Но я знал, это было такое четкое видение, что я знал, что это от Бога. Я знал 100%, что это от Бога, и это будущее. Но у меня не было ни малейшего понимания или даже мечты, что это может быть. Я всегда смотрел в то время на проповедников и думал, как они могут так много говорить? Откуда у них все эти слова? Как они могут все это сосчитывать, чтобы все это было вместе так сложено и так? А я, наверное, 5 минут даже не простою, не выдержу. Никогда не считаю одну проповедь в этом времени. Я думаю, 5 минут я не смогу говорить. А я говорю, откуда у меня будет столько словарный запас? Ну, откуда будет? А когда я слышал, еще в то время я случайно читал одну книгу,
Дек кто-то говорит, что он постится постоянно, проповедник. Иногда за 3 дня он ничего не кушает. Я говорю, будьте мой! Скорее всего, я никогда не буду проповедник. Я так испугался. Потому что в то время я никогда даже еще не пустился целый день. Я так испугался. Слава Богу за этого испуга. Потому что благодаря этому испугу это толкнуло меня к одной молитвенной нужде. Я сразу побежал к Богу на следующий день. Я сказал, Господь, я только, если можно, я тебе дам 2 условия. Я говорю, пожалуйста, я тебя прошу. Я не искал это видение, я не искал это призвание. Ты сам мне сказал, что я буду таким. Я только умоляю тебя, пожалуйста, именем Иисуса. Я вижу много слишком проповедников. И все они заурядные такие. То есть очень мало можно пальца считать. Незаурядные и выдающиеся из них. Все тут такие. Ну, миллион проповедников. Но они все неизвестные. А почему только единичные такие? Я говорю, Господь, если я вообще буду это видение выполнять и буду проповедником, пожалуйста, делай мне, чтобы я был незаурядным. Если ты скажешь, чтобы я что-нибудь, что угодно делать, я готов это сделать. Пожалуйста. Но, пожалуйста, я тебя просто прошу, давай будет, чтобы было это согласие между нами. Завет, что я буду незаурядный. Я должен быть оригиналом. И должен быть выдающимся. Я чувствовал, что Бог сказал да. Да, потому что я уже чувствовал, что это же не я сам хотел это. Я не искал, он сам говорит. Я уже говорю, хорошо, тогда пускай решай. Вторая нужда. Потому что я чувствовал все свои слабости тогда. Не было всего лишь полгода верующий. 6 месяцев. Я говорю, Господь, видишь, я не могу поститься. Еще я читал другую книгу, где это другой проповедник говорит, вот причина, почему нету пробуждения. Это потому что проповедники больше не молятся. Есть проповедники, которые даже 2 часа в день не молятся. Я говорю, да, вот это еще даешь. А что можно говорить 2 часа? Ну, я говорю, ну. Я говорю, точно вы ничего не видите, если в таком случае. Потому что в то время я молился максимум 15 минут. Вы, наверное, не верите, что это я, да? Не очень похоже теперь, да? Я очень говорю, ну точно меня никогда не видели, как проповедник. Поэтому это то, что меня побудило к второй нужде. Потому что я заметил, что все. Тогда, если по натуральному, естественным призванием, вообще у меня, никакого шанса вообще нет. Поэтому я сказал, второе у меня условие такое. Мы уже договорились о том, что мы не будем заурядным. Второе, у меня столько много слабостей и грехов и недостатки. Дай, Господь, мы заключим второй завет. Это то. Потому что я видел столько слабостей у себя. Я говорю, Господь, я точно гарантирую, что я не могу сам устоять. Еще я слышал, что какие-то проповедники падают в грех и так далее. Я говорю, точно, если я сам, я точно упаду. Поэтому я знал, что я не могу это. Только если ты, потому что не могу молиться, не могу поститься, не могу ничего. То есть я точно упаду 100%. Но мне нужно, чтобы ты заключил со мной завет. Я войду в служение и не упаду. Не принесу тебе никакого позора. Ни с женщиной, ни финанса, ни гордость, ни заблуждение. Пожалуйста. Это уже не будет моя ответственность, потому что это будет, ты будешь наблюдать за этим. За это время, уже больше 13 лет прошло, я хочу вам сказать, что если бы не эти заветы, я бы уже, наверное, 100 раз уже упал бы, уже вставал. Наверное, не вставал бы вообще. Иногда страх полезен. Это тебя прибегает к Богу, и Бог мне помогает. Эти 2 слова он держит. И на них я и полагаюсь сам. Уже не могу полагаться на себя. Я слишком слаб для этого. То есть определенное время для каждого видения. Это есть именно то время, когда я так боялся. Помню, что это есть третье место Писания, которое Бог мне дал. И когда я это читал, то говорится о том, что это для какое-то определенное время. Я говорю, запиши видение и начертай ясно. Ибо видение относится еще к определенному времени. И говорит о конце. И не обманет,
Sagdas nasze jest время. Bóg сделает свое дело все равно. И хотя бы из замедлила его, ибо непременно сбудется, не отменится. Если честно, я думал, что Бог все равно убедится, что это все равно не будет. Что это не состоится, что не тому человеку он дал. Ко мне со мной все равно ничего не получится. Но я все равно ничего не видел. Это то, что я думал. Я думаю, никогда, но то, что я видел, слишком много. Потому что то, что я видел, можете себе представить, что я еще его не вижу сейчас. Я еще не дошел до этого. Но теперь я уже точно знаю, что будет. Потому что я уже на пути, я уже в рассвете. Я абсолютно уверен, что каждому человеку, кто был спасен Богом, уже был дан какое-то видение и цель и призвание. Может быть, даже это в виде мысли какой-то прикнуло твою голову. Или просто приснилось тебе, или просто твое сердце запало какой-то мысли. Но всем. Ты можешь это не осознать. Ты можешь это не принять. Ты можешь не согласиться с этим. Но всем, кто настоящий искал Бога и спасен Богом, всем дано какое-то видение. Всем. Согласитесь с ними. Бесполезно спорить. Бесполезно спорить. Бесполезно спорить. Хотя бы поверить. Как я. Я знаю, что точно не будет. Но поверить. Я сразу Бог сказал. Но поверить. Значит, что-то будет, наверное. Евангелие от Луки, 9 глава, 51. Когда же приближались дни взятия его от мира, он восхотел идти в Иерусалим. Он восхотел идти в Иерусалим. Три вещи мы видим здесь. И две мы уже разобрались. Разобрались цели и время. Какое третье осталось? Достижение цели. Третья истина, которую мы видим в этом стихе. Это третья истина, которая в этом стихе. Главная истина, третья тема. Достижение цели, жизненной цели. Иисус Христос имел одно из самых трудных целей и призваний. Согласитесь? Он имел одно из самых сложных, трудных, тяжело выполнимое, суровое такое призвание, судьба у него была. Но это было понятно, потому что ему надо было взять грех мира, всего мира на себе. Никому уже не придется так быть тяжело, как Иисусу. Но, несмотря на тяжести и трудности и сложности своего призвания, Иисус все равно достигал, стремился, следовал за Божьей целью в его жизни. Давайте прочтем этот стих еще раз. 51 стих. Когда же приближались дни взятия его, он чувствовал время, но взять его от мира. Представляете себе, братья и сестры, когда эти дни приблизились, он это чувствовал, и написано, дорогие мои, что он сам восхотел идти в Иерусалим, в это место. Это невероятно. А он знал, что его там убил. Он знал, что там он отдаст свою жизнь. И не Бог его толкал туда, не Дух Святой его направлял туда. Он восхотел идти в Иерусалим. Он был одержимым желанием совершить свое призвание. Он был одержимым, он был сумасшедшим в этом направлении. Он был фанатиком совершения своего призвания. Все было против него. Я вам скажу, все обстоятельства, все испытания, всякие виды испытаний придут на ваш путь. Всякие противостояния восстанут против вас, чтобы вам не совершить свое призвание. Но видите, должно быть это сильное, горячее желание, как у Иисуса. Восхотел. Больше всего он хотел совершить свое призвание. Больше всего он хотел совершить свое призвание. Для этого он был готов оставить Капернаум, где его чудесно принимали. Для этого он был готов покинуть Вифсаида, где его прекрасно принимали. Для этого он был готов покинуть Иордан, где его чудно принимали.
И он направлялся в Иерусалим, где он точно знал, что его распяли. Потому что это только одна сила его притягала. Сила совершения, желание достигать и осуществлять свое призвание. Да у тебя будет это желание. Вот почему у нас было такое испытание, у меня было такое испытание. Потому что мы хотели войти в расцвет своего служения. И поэтому до того, как Бог мог бы выпустить, он должен дать экзамен. Все эти стадии жизненные у вас будут до поступка в новый уровень, в новый сезон будут какие-то испытания, будут какие-то экзамены. Но самые такие экзамены, самые последние уровни, когда тебе надо достигать, достижение этой цели. У Иисуса были невероятные препятствия на дороге. Но желание достигать, желание исполнить призвание, желание достичь цели обладало его. Больше всего. И он шел к этой цели. Давайте посмотрим пример того, что мы говорим, подтверждение тому. Евангелие от Матфея, 16 глава, 21 по 23 стихи. С того времени Иисус начал открывать ученикам своим, что ему должно идти в Иерусалим. Представляете себе? Он почувствовал время, когда закончился его третьей стадии. Он почувствовал, когда стадия рассвета у него закончилась, и когда начинал стадия достижения у него. Он это почувствовал. А это было именно после того, как он уже дал ключи Царства Небесного ученикам, чтобы начинать церковь. После того, как ученики поняли, кто он такой. И когда он задал Петру вопрос, помните, или не только Петру, ученикам вопрос, кого воспринимают меня? И после того, как Петр мог ответить правильно, что ты есть Мессия, ты есть Сын живого Бога, он понял, что его миссия достигнута. Он выполнил это в третьей стадии. Люди его уже узнали, мир его узнал. И он сказал, что не плоти, но Отец мой небесный и так далее. И он говорит, что я построю церковь свою. То есть это была его миссия. Основная стадия его служения, рассвета уже совершено. То есть создав церковь свою, уже было слово откровения Петра, уже мир воспринял слово откровения, мир понимал, кто он такой, и он дал фундамент его церкви, создав церковь свою, и врата ада не одолеет. Это уже все, это уже совершение главного этапа, главного и важнейшей части его служения, основной части его служения. И тогда он знает, что третий этап прошла. И он говорит, я даю вам ключи Царства Небесного. То, что вы откроете, никто не закроет. То, что вы закроете, никто не откроет. То есть, это ключи, которые у него было, он уже дал ученикам. То есть, это стадия, когда вы уже передаете все. И теперь он говорит, с того времени, отметьте себе это, с того времени, когда он знает, что третья стадия уже совершилась, он знает, теперь это уже время кульминации. Это уже время достижения цели. И он уже начал говорить им. Посмотрите, 21 стиха. С того времени Иисус начал открывать ученикам своим именно следующей стадии его призвания. То есть Иисус непосредственно стремился, непосредственно следовал, стремился, настраивал себе. То есть он был фокусирован. Братья и сестры, это нужно вам. Фокус нужно вам, чтобы достигать свое служение. Иисус был абсолютно фокусирован, целенаправлен. И он начал открывать своим ученикам, что ему должно идти в Иерусалим и много пострадать. Он абсолютно знал, что ему ждет там. Он абсолютно знал, какой будет совершающая стадия его служения. И от старейшин и первосвященников страдать, и книжников, и быть убитым, и в третий день воскреснуть. Он знал стадию достижения. И он это открывал своим людям. Вы видите желание, какое Иисус имел. Он сам уже хотел идти. Он предупреждает и подготавливает свое ученичество, своих учеников в другой стадии. То есть он стремился к Христу, Голгофе. Он стремился к совершению, достижению цели.
У каждого из нас должна быть стремление и такое жажда, которое никто не может, неутопимая жажда совершить свое призвание. Должна быть у меня неутолимая жажда совершить свое призвание. Как один журналист меня назвал, неутомимого Сандея. Написал статью. У Иисуса было такое желание, у нас должно быть такое желание. Без этого мы не достигнем свое призвание. То есть у него было стремление, он следовал, он искал достичь свое служение, он прилагал усилия достижению и совершению своего призвания, своей цели. Нужно прилагать усилия. Усилия нужно прилагать, потому что без усилия мы не сможем убрать препятствия, которые станут нам на дороге. Определенные препятствия будут. Я вам покажу подобные препятствия в жизни Иисуса. Это Евангелие от Луки, 9 глава, с 51 по 56 стихи. Тут был пример конкретного препятствия, который стоял перед Иисусом. Но у него было настолько сильное желание достигнуть и совершить свое призвание, хотя он не понимал, что это тяжелое призвание, хотя он не понимал, что это трудная цель. Перед ним предстоит трудная судьба. Но все равно он шел к этому. Потому что только в совершении твоей цели, предназначения, реализования твоей судьбы, твоей жизни, смысла твоей жизни. Только когда ты совершишь твое призвание, твоей цели жизни, только тогда твоя жизнь достигла успеха, состоялась. Только тогда твоя жизнь состоится. Будем считать это с 51 стиха по 56. Когда же приближались дни взятия его от мира, и восхотел идти в Иерусалим, и послал вестников перед лицом своим, и они пошли, и вошли в селение Самарянское, чтобы приготовить для него. Но там не приняли его. Серьезное препятствие. Он должен идти, он хочет идти, он восхотел идти, он стремился идти, и тут дорога была закрыта. Препятствие. Это пример подобное препятствие, которое у нас будет в служении. То есть не всегда у нас в служении перед нами будут открытые двери, чтобы совершить дела Божьи. Иногда будут открытые двери. Но больше всего открытые двери часто бывают в служении. Автоматически, я имею в виду автоматически открывающиеся двери для служителя. Всегда бывает. Именно когда мы не совсем знаем, что делать дальше, или тогда, когда мы уже были найдены Богом верным в одном деле, и Бог хотел поощрять нас на следующей стадии. Почему бывает иногда, что легко, воля Божья, все двери открыты, все получается, а другое время ты знаешь, что это воля Божья, но все закрыто. Почему такое бывает? Во-первых, потому что Бог хотел тебя поощрять, чтобы ты не разбился. Это часто бывает тогда, когда начинание, либо начинание служения, либо стадии, когда ты еще свежий. Бог не хочет разломать тебя. Он не хочет, чтобы ты был разочарован или торчался. Поэтому Он открывает двери. Вторая причина, почему Бог так делает, чтобы двери автоматически открывались, это потому что, может быть, ты был верным в каком-то предыдущее время, и Бог хотел тебя поощрять в своем следующем призвании, Он автоматически открывает. И третья причина, почему Бог иногда открывает автоматически двери, когда Бог знает, что у тебя нету достаточной веры для сражения, нету достаточной веры, тогда Он просто это делает, чтобы ты мог уже на следующей ступеньке идти вперед. Поэтому иногда так получается легко для нас. Без моей особой молитвы, без моих особых постов, без моих сражений с дьяволом иногда, потому что он знает, что ты не можешь пока вынести это. Но почему тогда бывает, что в другой раз, я знаю, что это воля Божья, я должен это делать, но все закрыто. Бог это позволяет иногда, чтобы все было закрыто. Во-первых, потому что Он знает, может быть, что в данном этапе у тебя вера хватит, чтобы вынести противостояние, потому что Он знает, что ты сможешь устоять. Во-вторых, иногда Бог позволяет нам пройти через определенные сильные противостояния, потому что Бог знает, что у тебя силы не хватит выполнить следующее задание, если не пройдешь это противостояние. Потому что пока ты будешь проходить это противостояние,
в этой ситуации, пока ты будешь сражаться в вере, у тебя вырастет мускулы духовные. То есть Бог начинает использовать эти препятствия, и Бог начинает использовать эти противостояния как способ поднятия тебе в силе и построения в тебе больше мощи, чем ты когда-то знал, чтобы ты дальше мог следующей фазе твоей жизни выполнить легче. И следующая причина, почему Бог иногда позволяет, чтобы трудности пришли. Часто это бывает, потому что дьявол не хочет, чтобы ты достиг эту следующую цель твоей жизни, эту следующую стадию своей жизни. Отметьте себе эти специфики. Так что подобные испытания и препятствия были у Иисуса. Конкретно. 52 стих. И послал вестников перед лицом своим. И они пошли и вошли в селение Самарянское, чтобы приготовить для него. Но там не приняли его, потому что он имел вид путешествующего в Иерусалим. Откуда они знали, что будет в Иерусалиме? Откуда они знали, что его судьба и цель, его миссия именно в Иерусалиме? Они не знали, но они узнали, почему-то дьявол показал им, что он имел вид идущего в Иерусалиме. Они учеников не остановили, именно его остановили. Именно его остановили. Иногда такие ситуации бывают у нас. Но Иисус не позволил и не поддался провокации на это. Потому что дьявол хотел Иисуса вывести из себя. Дьявол хотел, чтобы Иисус реагировал по плоти. Потому что дьявол знает, если ему удастся вывести нас из равновесия, если ему удастся вывести нас из духа, чтобы начинать двигаться по плоти, это значит, что мы работаем по его условиям, по его критериям, по его характерам, по его закону, по его принципам, получается, мы работаем. А по его принципам Божьи цели не достигаются. Только его цель мы можем достигать. А Иисусу нужно было достигать Божьей цели. Поэтому, когда мы считаем дальше, что его ученики сказали, что давай свергнем огонь, Иисус говорит, я знаю, что ему дьявол тянулся. Я знаю, что преследует сатана. Не поддамся этой провокации. Видите как? Иисус знал лучше. Видя то, ученики его, Иаков и Иоанн сказали, Господи, хочешь ли мы скажем, чтобы огонь сошел с неба и истребил их, как Илья сделал? Но он, обратившись к ним, запретил им и сказал, не знаете, какого вы духа, ибо Сын Человеческий пришел не губить души человеческие, а спасать. Видите, что дьявол хотел делать? Он же идет как раз, чтобы пошел осуществлять задание, цели, спасения человечества. Но до того, как ему удастся этого сделать, устроили ему экзамен, чтобы он как раз погубил их. Он же должен идти сделать задание, осуществлять призвание его, которое именно заключается в том, чтобы спасать людей. А тут дьявол так его раздражал, что действительно вроде бы некуда уже деться. Надо обязательно огонь только нужно известить все. Но он понимает, что нет, как раз я призван спасать, наоборот. Не подамся. Часто, именно в то время, когда уже скоро исполнит наше призвание, дьявол часто направляет такие испытания, которые тебе как раз будут по-всячески препятствовать и толкать тебя делать наоборот, противоположное. Допустим, наше время начинает спасать и войти в следующей стадии нашего призвания, как церковь пришло, и тут дьявол устроил экзамен, надо меня выгнать из страны. Самое противоположное. То и у вас всегда будут такие экзамены. So тебе хочется вообще делать противоположное. Но потому что вы знаете свое время, свою цель в жизни, вы можете сказать, о нет, дьявол, я призван спасать, а не погубать. Я призван осуществлять свою жизнь. То самое время, когда Бог уже хочет вас поднять на следующей стадии, кто-то тебе сказал, надо бросить служение, надо то делать, надо другое делать. И ты уже хочешь бросить все. О нет, познание воли Божьей,
познание свое исцели. Видите, это благодаря тому, что Иисус познал свое исцели, Он сказал, нет, я пришел не погубить, но спасать. И пошли в другое селение. Он смирился и пошел по-другому. Следующее. Подобная ситуация тоже была у Иисуса, когда Он начал говорить своим ученикам, что мне нужно идти, отдать свою жизнь, меня убьют и так далее, и так далее. Петр, то же самое Евангелие от Матфея, 16 глава, 20 стиха по 23. С того времени Иисус начал открывать ученикам своим, что ему должно идти в Иерусалим и много страдать от старейшин и первосвященников и книжников и быть убитым в третий день воскреснуть. И отозвав его, Петр начал приказывать ему, будь милостив к себе, Господи. То, что следующее, то, что дьявол будет использовать, чтобы остановить свои цели, это жалость к себе. Жалость к себе. Жалость к себе. То, что дьявол хотел использовать на Иисуса. Будь милостив к себе самому. Не ко мне, Господь, не к нам, а к себе, жалей себе. Кто слышал когда-нибудь такой голос? Жалей себе. Ты еще молодая, ты еще молодой. Или ты уже старый, ты уже не молодой. Тебе не 15 лет. Берегай себе. Иисус знает, что это такое. Он был там. Он отозвал его в сторону. Я тебя люблю. Вот я как раз пекусь о тебе. Вот как раз это я беспокоюсь о тебе. Пожалей себе. Милосердствуй над собой. Je подумай же. Друзья называется. Сколько таких друзей у вас уже были? Жалей себе. Жалей. Господи, да не будет такого с тобой. Да не будет этого с тобой. Ты такой. Ты безгрешный, ты совершенный. Да не будет такого с тобой. Ты такого не заслуживаешь. Такого унижения ты не заслуживаешь. Ты красивая, молодая, симпатичная. И не гуляешь. И даже не куришь. Чего ты ждешь? Молодость проходит. Жалей себе. Помилуй себе. Только подумай о себе. Тебе еще надо рожать. Ну, дьяволуга. Но всякий раз, когда дьявол хочет, чтобы вы жалели себе, скажите ему, заткнись. Посмотрите, это то, что Иисус сделал. Я вам покажу. 23 стих. Он же, Иисус же, обратившись, сказал Петру, дорогой друг, обеспокоенный друг, отойди от меня, сатана. Оказывается, что это не Петр такой сказал. Оказывается, что всякий раз, когда самолюбие и жаление самого себя приходит к тебе, это не ты. Это знак тебе, знать, что это сатана конкретно. Отойди от меня, то не Петр отойди от меня. Сатана. Чтобы вы знали, на всякий случай. Ты женщина. Ну, понятно, мужчины, они крепче. А тебе, зачем тебе бегизна такой? Нагрузка такая. Знаете, что это не ты уже, все. Отойди от меня, сатана. Заткнись, дьявол. Отойди от меня, сатана. Ты мне соблазн. Потому что думаешь не о том, что Божие, но что человеческое. Следующее, о чем мы должны думать с вами. Часто человеческие мысли и человеческие заботы, мирские заботы, будут пытаться останавливать вас от вашей цели. Человеческие цели, мирские цели будут пытаться останавливать вас от вашей цели. Цели Божьи, определенное Божье время и достижение цели. Закроем наши глаза, будем молиться. Прикроем наши головы, скажем, Господь, я достигну свою цель. Я осуществлю свое призвание. Я благодарю Тебя за Твое присутствие, за Твою мудрость, за Твое откровение, за Твое Слово. Благодарите Его за это призвание. Благодарите Его за то, что время Божье, вы войдете, вы будете познавать это время. Бог вам поможет познать Его время, идти к этим достижениям и как достигать их все. Отдайте себе в руки Божьи. Просите у Него, чтобы Он открыл ваши глаза к времени, чтобы вы знали свой час, как Иисус знал свой час. Просите у Него помощи, чтобы не заблуждаться, чтобы не идти направо, чтобы не идти направо, чтобы не уйти налево. Центре, рассветes и осуществил тому, к чему вы призваны. Просите у Бога неутопимое желание, стремление, жажда, потрясающая жажда, как у Иисуса.
Sremita idti za swoje cele i осуществление жажда Божия осуществить свою цель. Просите у Бога, чтобы Он это дал вам. Во имя Иисуса Христа. Аминь.